Здравствуйте! В эфире программа «Виват Лекс». И сегодня мы расскажем вам о событии важном и значимом в жизни Национального юридического университета имени Ярослава Мудрого. 20 октября в нашем университете прошли выборы ректора. Обошлось без неожиданностей. Василия Яковлевича Тация, который без малого 30 лет занимает эту должность, переизбрали на очередной срок. В списках избирателей было 910 человек, которым коллектив университета доверил право выбирать своего руководителя. Согласно протоколу избирательной комиссии, опубликованному на сайте Национального юридического университета имени Ярослава Мудрого, действующий ректор получил 765 голосов, набрав таким образом 84%. Уверенной победой поздравили вновь избранного ректора на первом после выборов ученом совете, проходившем в Национальном юридическом университете имени Ярослава Мудрого 23 октября. Я вечу полностью поддержку вашу, нашего коллектива. И те, кто работает в Харькове, и те, кто работает в Полтаве, и те, работает в Киеве. Я высловлю из слова щирые подяки за это, за постоянную поддержку, За ті добрі побажання і довіру, які ви мені надали, за вашу згоду іще певний час, певний термін, немалий, п'ять років працювати разом, щоб прикрашати наш вуз, розвивати його, отримати на досягнення, покращити умови навчання, побуту і матеріального забезпечення. І все це буде за одною умовою. Якщо ми будемо єдиними, якщо ми всі. Як одна команда, будемо працювати на цей позитивний результат, і ми всіх і все переможемо. Я щиро вдячний вам, бажаю вам добра, успіхів, щастя, вам і вашим близьким. Ми, мира і злагоди кожній сім'ї і мира на нашій землі. Нехай всім щастить. І ще раз велика, щира вам вдячність. Спасибі вам. Помимо выборов ректора, которые, безусловно, стали главным событием в жизни университета, октябрь был насыщен научными мероприятиями. И сейчас мы расскажем вам о конференциях, которые проходили в Национальном юридическом университете имени Ярослава Мудрого в новом учебном году. Актуальные темы современного правоведения обсуждали ученые Украины и представители ближнего и дальнего зарубежья. 1 октября стартовала встреча Всеукраинской школы студенческого профсоюзного лидера за многие годы существования профсоюза в нашем государстве, сложилось мнение, что профессиональные союзы ⁇ это кассы взаимопомощи, путевки, поздравления с днем рождения. Но чем на самом деле занимается эта организация и кто те люди, которые защищают наши с вами права? С точки зрения сурового языка юриспруденции, профессиональные союзы ⁇ это объединение сотрудников на добровольной основе, связанных друг с другом профессиональными интересами. Так зачем же нам нужны профессиональные союзы? Для ответа на этот вопрос вернемся в историческое прошлое, когда сто лет назад в Англии зародилось и началось профсоюзное движение. Целью создания его было не получение материальных благ и путевок в санатории, а решение насущных вопросов и проблем, таких как низкая заработная плата, небезопасные условия труда, изнурительно долгие рабочие дни, незаконные штрафы, а также многое другое. Как видим, список проблем современного общества не сильно изменился за сотню лет, и кому, как не работнику предприятия, знать обо всех насущных проблемах, с которыми он постоянно сталкивается. Но один в поле не воин, и чтобы отстоять свои интересы, работники должны объединяться и сплачиваться. А помогут им в этом будущие лидеры профсоюзных движений, которые встретились в стенах Национального юридического университета имени Ярослава Мудрого. Сегодня мы проводим в стенах Национального юридического университета уже Всеукраинскую школу профсоюзного лидера. Здесь представлены практически все области Украины, студенческие профсоюзные лидеры, которые работают непосредственно со студентами. Университет нас любезно принял, и нам очень приятно находиться здесь, ведь это поистине центр прекрасного, замечательного образования юридического, где самые перспективные студенты. 2 октября в Национальном юридическом университете имени Ярослава Мудрого прошла ставшая уже традиционной международная научно-практическая конференция памяти академика права Юрия Николаевича Тадыки. Этот ученый долгие годы возглавлял кафедру конституционного права. И по мнению своих последователей, в трудах своих он продвинулся даже не на годы, а на десятилетия вперед. Нет никаких сомнений в том, что Юрий Николаевич Тадыко был одним из наиболее ярких представителей современной отечественной юридической науки. Благодаря творческой деятельности таких ученых, как Юрий Николаевич, Национальный юридический университет имени Ярослава Мудрова занимает сейчас ведущее место среди высших учебных заведений Украины. В этом году прошли уже восьмые тадыковские чтения. «Цьогорічний захід приурочено наступній тематиці «Конституція як основу розвитку правової системи. Зокрема, під час роботи в секціях було розглянуто питання, що стосувалося загальнотеоретичних засад сучасного конституціоналізму, механізмом гарантування прав і свобод людини і громадянина, також питанням реалізації форм безпосередньої демократії. Та актуальным питанием конституционного права Украины. Открыл пленарное заседание академик Национальной академии правовых наук Украины, проректор по научной работе Анатолий Павлович Гетьман. Вопросы конституционного права обсуждали 110 участников из 30 высших учебных заведений и научных институтов Украины, Польши, Белоруссии, России и США. Доклад американского коллеги был представлен в виде конференц-связи непосредственно из Денвера. Материальная база университета позволяет использовать современные коммуникационные технологии, которые дают возможность ученым из разных стран обмениваться мыслями на расстоянии в режиме онлайн. Дуже приятно наблюдать позитивную тенденцию, когда отдельные участники конференции берут участие, начиная с первых тодиковских чтений и до сегодня. В частности, можем говорить, что сформировался певний кістяк, своєрідний фан-клуб тодиківських читань, який, незалежно від того, де хто знаходиться, Знаходить час і можливість відвідати наш захід. Слід наголосити, що започаткуванню ініціативи проведення нашого заходу ми завдячуємо керівництву університету та безпосередньо колективу кафедри конституційного права України, враховуючи наявний суспільний запит на конституційно-правові перетворення в державі, ми можемо з впевненістю сказати, що обговорення актуальних проблем конституційного права України буде продовжено і на наступних тодиківських читаннях. 8 октября, в день профессионального праздника юристов, в стенах Национального юридического университета имени Ярослава Мудрого прошла международная научно-практическая конференция, посвященная 90-летию со дня рождения академика Владимира Владимировича Сташиса. Украшением конференции стал фильм, созданный студией «Телецентр» в память о выдающемся ученым, основателе современного уголовного права. В работе конференции приняли участие более 180 известных ученых. Участникам предстояло дать теоретическую оценку событиям, которые происходят в государстве, определить место науки и права, сформулировать рекомендации. По результатам конференции участники приняли важные решения, которые в будущем помогут правоприменителям избежать проблем, существующих в уголовном праве сегодня. Конференция ⁇ это всегда событие в жизни научного сообщества. Новые идеи, открытия, планы, а самое главное ⁇ возможность пообщаться с коллегами и определить направление дальнейшего научного поиска. Первые научные мероприятия в стенах нашего университета стали ярким и продуктивным стартом. Каким будет продолжение, мы вам обязательно расскажем. До встречи в следующей программе.